Ще восьмого года. А як ви туди попали в Новобес? Ну, здоров'я. Що саме вас привело? Які от проблеми зі зараз? сустави. Ви казали, що тезо... коксартроз та застегли? Да, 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 Вам лікарі ставили коксартроз да. і пропонували робити. А, операцію. Уже зразу операцію. Так. Да. Що таке було і такий був стан? Для встав? заміни сустава, да. А ви не хотіли робити операцію? А я ні, я сказала, до допослідньо буду лічитися. Якщо mm вже, коли відкаже ноги, тоді на операцію. І що ж вам -hmm. допомогло? Ми бачимо, ви стоїте без палички, нормально все. Що це вам так допомагало? От матрас і кроватьна бест. Ви купили додому кровать? Я сначала купила кровать вместе с матрасом. Ага. Матрас шел вот этот большой. Угу. Это большой вы купили? Да. На все тело. тело. Угу. Да. И очень удобно. И как вы дома, расскажите, как вы применяли это все? Ну, как? В любое время суток. Как у меня что-то заболит. Особенно у меня проблемы с почками еще, ну, понимаете, и, и боли такие, и спина тоже, это, поясница там. И вы ложились на лишку Да. Так, сколько раз в день приблизительно? Один, Ой, раз, на, на всю ночь, например. Это вы за коврик, вы сейчас скажете, на всю ночь. Да. А массаж? массаж, а массаж ну, 40 минут. Там. Один раз рубили на день? Когда один, когда два. Да. Ну, все стихнет, и я это И, и когда вы уже почули покращение со своим суглобом? Как швидко это пришло? Результат? Быстро, потому что нельзя запускать, понимаете? Самое главное, вот почувствовали, сделали диагноз. Я на воробьевах была, вот, и это, в, это, сняла, ним снимки. Снимки. снимки сделала, все. И стала, как говорится, устранять все свои заболевания. И решили, что надо кровать купить сразу, да? Да. Как, это, вот, как вот вы пришли до такого решения, завжди кого? Ну, что встрях... вас подвигло? Вы в салон Мне ходили долго, чтобы купить эту кровать? Да нет, недолго. Вот взяла потом кредиты все. О, чтобы быстрее да. это было. Угу. На себя оформили кредит, Да. Так? да. Может уже выплатили, мабуть? Ну, конечно. А -а -а. И быстро Это у вас с восьмого года кровать? Да. Это а -а -а -а. ваша уже вона 17 лет, получается, да, Лишко? Вы довольны, Нет. вы тогда, что оформили кредит на кровать? Вам не жалко да. Вот, было? Нет. Гроши? мне не, гроши. не жалко. Я купила еще все оборудование. И Миракол у меня есть. И наколенники у меня есть. Потому что mm -hmm. Цены растут, а у меня есть. А это <с> врачи> врачи. А, ну, в общем, так. все. Прекрасно. Часы покупала. У меня браслет сейчас. А ванал. как ваша семья ведь наслась на таких покупок? А семья я одна. Дети взрослые, сами по себе. Им пока было не надо. Ну, взять у меня, правда, на кровати. Даже? Ну, ну, а так у детей тоже они нуждаются, но mm. пока кроватями не пользуются. А кому вы пообожаете такую кровать купить? Кому вот у нас? Сказали, что не надо запускать да, хворобы, а сразу ликовать. еще кому по mm. вы пообожаете купить такую лишку? Ну вот всем, у кого есть проблемы. Абсолютно всем. Все здоровы. Здоровым это, и здоровым и вас ходом. должны были протезы ставить на ноги, да? Да, До доктора, да потому что вы, что, вы знаете, я а по ступенькам а не могла а ходить. А, а, а сейчас? Ноги сейчас вот так вот расходились. Раз а сейчас как нормально. нормально, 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 хорошо, хорошо. И был, был целлюлит у меня. А еще за целлюлит, вот. Сейчас расскажу. Это такие апельсиновые корки, прямо вот как апельсин и дырочки и вот красная и болезненная. и это все.